Вот он этот клад. Лежит. Лежит. Тише, ты что так любишь открывать, а? Не знаю, что такое видео, а снимаешься лучше меня. Ты что так любишь так... Кусаться? Кусаться? Всё. Сейчас будет самая большая война. О нет! О нет! О нет! Сюда иди. Стой! Можешь сидеть смирно. Спасибо. Так вот, Тишенька, у меня очень хороший котик. Да, Тиша? Да, Тиша. Тиша! Вот как с ним видео снимать? А я знаю, как его можно назвать. Тише, тише, тише. Тише, тише. Лови! Ты не поймал! Вот, он уже приперся. Приперся. На, кушай. Все, идем ты отсюда. Он сам все разберет. Ладно. Всем привет, с вами Ноустар. И сегодня я снимаю скейт. Это не реклама. Идеально! Идеально! Кусочки. Очень аппетитные кусочки. Ой, как вкусно! Ой, нам. Чистота и порядок. Как Тиша кушает, я могу показать вам любимые вещи. Так, что в моей сумке? А вот Тиши нет сумки. Я просто странный. Его любимая кроватка, на ней он не спит, он просто лежит. Вы уже видели? Чистота и порядок. Можно. Немного не убрано, поэтому не обращайте внимания. Это рыба. Где она? Ей надо почистить аквариум. Сегодня как раз почищу. Я не знаю почему, но он пьет только из этого. То есть у миски он вообще не пьет, а только на рыбки надо смотреть, которую надо почистить аквариум, и уже здесь пить. На балконе он любит смотреть. Оставит из окна. Так, тут у нас дети воют. Какие хорошие, милые звуки. Но самая его любимая вещь, кроме лотка, это вот эта грязная когтедралка. Тише, вот вам микрофон. Скажите интервью. Интервью давайте. Микрофон не надо лизать. Так вот, интервью. Вам нравится ли здесь? Как вот этот кроссовок. Очень хороший, по моему мнению. А вам? Наверное, единственный кот, который боится коридора. Кис. Там кто-то идет. Тише недоволен. О, Тише недоволен. Я нормально. Закончилось это короткое видео. Наверное, к счастью. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока! Я что-то сделал как какой-то дебил. Ну, я, в принципе, есть дебил. Lie to me, oh baby, come a little closer. Lie to me, oh baby, lean upon my shoulder. Lie to me, get down on my body, love me like it was always meant to be. Now you love somebody new, I always knew. So come and give it a